Добрый день, уважаемые коллеги. Вашему вниманию представляется доклад о хроническом кашле. В последнее время он привлекает все больше и больше внимания, видимо, с тем, что была недавно пандемия коронавируса, которая затронула практически все население земного шара. Ну и нужно напомнить, что же называется хроническим. Это тот симптом, который длится более 8 недель и приводит к ухудшению качества жизни. Согласно последним исследованиям, одним из патогенетических звенов хронического кашля является повышенная гиперчувствительность к кашлю. То есть, когда это такое состояние, когда происходят избыточные стимулы со стороны нервной системы в ответ на различные раздражители. Раздражители могут быть и обычной силой, а могут быть и избыточные. На этом слайде представлено примерно, как происходит эта гиперстимуляция. Триггерной зоной может быть для кашля как зона носовых ходов, так и область глотки, постназальный затек, например, из пазух носа стекает в носоглотку, раздражает тем самым афферентные окончания, и идет информация уже в ствол мозга, и иннервируется, где возбуждается центр кашля. Также может быть раздражен этот центр кашля за счет гастроэзофагеального рефлюкса, то есть содержимое из пищевода попадает либо в глотку, либо в бронхи и может вызвать симптомы спазма, бронхоспазма или ларингоспазма. Раздражение нервных окончаний, располагающихся в альвеолах, за счет бронхопульмонального нерва также может вызвать симптом кашля. Как показано на этом слайде, около 10% населения всего мира страдает хроническим кашлем, и наша страна занимает где-то средний уровень, от 10 до 15% населения отмечают хронический кашель. Заболеваемость составляет от 1,2 до 5,7 на 100 человек в год. Конечно же, курильщики чаще страдают хроническим кашлем, и, соответственно, хронический кашель чаще встречается у мужчин. Причинами для возникновения хронического кашля являются различные заболевания, а также факторы внешней среды. Это загрязнение воздуха, это различные аллергены, это сигаретный дым. Известно, что он может вызвать кашель не только у самого курильщика в первую очередь, а и у пассивных курильщиков, находящихся в его доме, в одной комнате. Инфекции верхних дыхательных путей, как острые, так и хронические. Мы это увидели на примере коронавирусной инфекции. Например, после коклюша кашель сохраняется в течение целого года, особенно если этим заболеванием страдает уже взрослое население. У детей коклюш протекает легче, чем у взрослых. Любая риновирусная инфекция, грипп оставляет после себя хронический кашель, и нередко к нам обращаются за помощью: спасите, пожалуйста, я уже кашляю в течение 1 месяца или 2. Эозинофильная инфильтрация может приводить к тому, что повышается отек слизистой оболочки верхних дыхательных путей. Также может быть эозинофильная инфильтрация пищевода и может приводить к хроническому кашлю. Известные заболевания хронические обструктивные болезни легких — это бронхиальная астма, хобл. Не нужно забывать о злокачественных заболеваниях верхних дыхательных путей легких, туберкулезе легких, постназальный затек. Я уже об этом говорила, что часто бывает при ринитах и риносинуситах. Гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь чуть ли не на последнем месте, и повышенная чувствительность к кашлю. Как мы видим, хронический кашель занимает определенное место в классификации гастроэзофагиальной рефлюксной болезни, и актуальность этого вопроса также усугубляется еще и тем, что длительный прием ингибиторов протонной помпы изменяет состояние микрофлоры как
в кишечнике, в желудке, так и в верхних дыхательных путях. Риск бронхиальной астмы увеличивается до 1,6. Есть определенные примеры, как в личном опыте, так и в исследованиях, когда бронхиальная астма развивалась у больных с уже установленным диагнозом гастроэзофагеальной рефлюксной болезни. Кроме того, сама по себе бронхиальная астма, точнее препараты, которые применяются для лечения астмы, могут приводить к увеличению риска рефлюксной болезни. Всего среди клинических проявлений гастроэзофагеальной рефлюксной болезни на первое место выходит хронический кашель. Им страдает примерно около трети пациентов с диагнозом гастроэзофагеальной рефлюксной болезни, и независимо от того, имеются ли признаки эрозивного повреждения пищевода или нет. В нашей стране таких пациентов составляет около 36% по данным эпидемиологического исследования. В Турции таких пациентов чуть меньше, около 20%. В Европе и в Америке данные на данный момент разнятся от 10 до 15%. Но все эти знания накопленные, они позволили сформировать рекомендации по ведению пациентов с непищеводными проявлениями гастроэзофагеальной рефлюксной болезни. Согласно Американской ассоциации гастроэнтерологов, всех пациентов с непищеводными проявлениями ГЭРБ необходимо разделить на две группы. Первая группа – те, у которых имеется сочетание с изжогой или с регургитацией. Эта группа пациентов, они быстрее отвечают на терапию ингибиторами протонной помпы, то есть эффективность примерно у них составляет около 70%. И у них больше вероятность связи рефлюксов с симптомами, в частности с изжогой. Поэтому эмпирическая терапия в течение 3 месяцев позволяет отделить пациентов на тех, которые ответили на терапию, и тех, которые не ответили. При рефрактерном течении такой терапии можно проводить уже диагностику, конкретную диагностику, а что именно, я расскажу попозже. Пациенты, у которых отсутствуют типичные проявления гастроэзофагеальной рефлюксной болезни, их необходимо обследовать уже по той схеме, которой мы выявляем рефлюксы. Это эндоскопическое исследование обязательное, это исследование суточный pH-мониторинг. Лучше всего проводить суточный pH-импеданс-мониторинг. Мы в нашей практике используем опросник RCI. Он уже существует с 2002 года, но он выявляет симптомы, изменения голоса, осиплость и кашель, оценивает ком в горле и другие симптомы. Пациент сам оценивает симптомы по баллам, баллы складываются, и если общая сумма баллов составляет больше 10 баллов, то вероятность развития внепищеводных проявлений у этого пациента достаточно высока. В диагностике мы можем также применять пепсиновый тест, хотя он существует также достаточно давно, уже больше 10 или 15 лет, но метод не так часто применяется в нашей практике. Во-первых, дороговизна этого достаточно быстрого теста, а во-вторых, его, скажем так, не очень однозначные результаты. Чувствительность, специфичность небольшая, составляет 87%. И у пациентов с патологией лор-органов есть определенные референсные значения, по которым можно определить, заподозрить, скажем так, забросы в аспирацию в легкие. Однако предположительные тесты могут быть как у здоровых лиц, так и у пациентов с подозрением на кашель. Данные исследования пепсинового теста несопоставимы с данными pH-импедансометрии, с данными эндоскопического исследования. Возможно, это связано с тем, что пепсин выделяется не только слизистой желудка, но и также некоторыми клетками слизистой верхних дыхательных путей, и они могут давать результаты ложноположительные. В связи с этим мы редко используем этот тест для диагностики гастроэзофагеальных рефлюксов.
В последнее время мы чаще уже практически у всех пациентов с внепищеводными проявлениями используем зонд для pH-импедансометрии с определенным расположением датчиков в глотке и в нижней трети пищевода. Они позволяют нам оценить рефлюксы не только выходящие за пределы пищевода, но и определить, есть ли патологические рефлюксы у данного пациента. В 2012 году, 2013 году были проведены исследования нашими зарубежными коллегами, которые выявили референсные значения эзофагеального рефлюкса. Так известно, что количество рефлюксов в глотке не должно превышать единицы. Мы взяли пока их значения и придерживаемся именно этих референсных значений. В наши исследования были включены 102 пациента с подозрением на внепищеводные симптомы ГЭРП и были разделены на две группы. 65 пациентов с изжог с типичными проявлениями и с кашлем и 37 пациентов без типичных проявлений рефлюксной болезни. По данным эндоскопического исследования не было выявлено значительного разницы. Так, у пациентов с типичными симптомами выявляли как эрозивный эзофагит, так и эрозивный эзофагит А и Б. Их 3 человек всего лишь было. И у пациентов без типичных симптомов эрозивный эзофагит степени А встречался также у 3 пациентов. По данным суточного pH-импеданс-мониторинга у пациентов с типичными симптомами примерно одинаковое распределение пациентов по результатам исследований в нижней трети пищевода, но у пациентов без типичных симптомов все-таки преобладали те, у которых общее количество рефлюксов в нижней трети пищевода не выходило за пределы референсных значений. И пациентов с гиперчувствительностью и с патологическими рефлюксами также было чуть меньше. По данным суточного pH-импеданс-мониторинга в нижней трети глотки у 50% пациентов с типичными симптомами рефлюкс также регистрировался и в глотке. А во второй группе этих пациентов было немного меньше, но разница между ними была недостоверная. Анализ симптомов. Во время исследования пациенты отмечали симптомы изжоги и кашля именно во время исследования. Таких пациентов было 73, кто отмечал кашель, и изжогу отмечали 48. Без разделения на группы было видно, что у 70% с изжогой связь именно рефлюкса с изжогой была достаточно высокая. Но связь кашля с рефлюксом в нижней трети пищевода выявлялась только у 41% тех, которые отметили симптомы. Кроме этого, если мы рассмотрели бы группу с типичными симптомами без них, то, естественно, пациенты с типичными симптомами чаще отмечали кашель, чем пациенты без типичных симптомов. Однако связь с рефлюксами в глотке была выявлена высокая в основном у пациентов с изжогой. А с кашлем это было всего лишь 2 пациента, которые отметили как раз-таки кашель во время исследования. И именно во время этого симптома рефлюкс достиг все-таки глотки. Лечение таких внепищеводных проявлений гастроэзофагеальной рефлюксной болезни составляет определенную трудность. Во-первых, они не так быстро отвечают на терапию ингибиторами протонной помпы. Эффективность составляет около 63%. И кроме этого, вспомним, что мы должны не только лечить кислые рефлюксы, но также мы должны уменьшать гиперчувствительность кашля. А это уже задача совместно не только гастроэнтерологов, но и психотерапевтов, неврологов, так как необходимо применение препаратов, антидепрессантов или, например, каких-нибудь транквилизаторов, нейролептиков.
Но, как показал системный метаанализ, у пациентов с проявлениями, с непищеводными проявлениями 12-недельная терапия способствует уменьшению симптомов где-то 63% пациентов. И увеличение продолжительности этой терапии не влечет за собой никакого повышения эффективности. В связи с этим ингибиторами протонной помпы являются в первую препаратами выбора для пациентов с непищеводными проявлениями. Ну и на втором месте, наверное, все-таки нужно обратить внимание на гиперчувствительность. В связи с этим позвольте заключить, что все-таки в группе пациентов с сочетанием непищеводных и типичных симптомов частота патологических рефлюксов в нижней трети пищевода выше, чем в группе без типичных симптомов гастроэзофагеальной рефлюксной болезни. Как было исследовано уже в ранее опубликованных наших тезисах, связь между рефлюксами в нижней трети пищевода и связь с рефлюксами в глотке составляет достаточно средней силы, и она достаточно оправдывает применение ингибиторов протонной помпы у этих пациентов. Кроме того, то, что симптомы кашля чаще ассоциированы с рефлюксом в дистальной трети пищевода, говорит о том, что именно в этой зоне локализуется, скажем так, триггерная зона для кашля, а нисколько не нижняя треть глотки, которой можно было бы подразумевать, что, возможно, там аспирации какие-то происходят. Кроме этого, триггером кашля можно сказать, что является гастроэзофагеальный рефлюкс в любом его количестве. Мы увидели, что у наших пациентов, несмотря на патологический рефлюкс или несмотря на физиологический рефлюкс, они все отмечают кашель, то есть связь именно с кашлем в нижней трети. То есть, значит, мы должны воздействовать как раз-таки на эту гиперчувствительность. Ну, на данный момент мы пока не можем предоставить наши данные, но готовы работать в этом направлении. Я думаю, что это будет следующая задача нашего исследования. Спасибо за внимание.